Меня зовут Данил Калашников, я делаю обзор на байк Рафаэля. Ну что ж, поехали, начнем с Первая фигура. Солдат Кланфуд. Как обычно голова. Сюрикена у него. Рафаэль. А фишфейс вот такой вот рыбный порин мутант. Вот вот так вот, он может и вот так. Он же рыба. Это Катя фишфейса. Ну или если я забыла. Ну не знаю как его зовут, в общем только фишфейс знаю просто вот один из капсул. Угу. так что плохо летает. Ракеты. Или вот так. Нет. направим ракеты назад. М -м это потерялась у меня штука, ракета она потерялась. Ну, ну теперь давай проходили четыре ракеты. Открывается вот этот панцирь. У меня он вот пался. Вот на эти вот крючочки можно посадить сайрафа сюда прикласть. Ракеты как обычно стреляют. Выставили эти сайт. И посажу. И... Граф да, получается у нас не сидит, а лежит. И, кстати, не полностью надо. Вот вам получается у нас что вот так выглядит. Тут огни у меня тоже где-то запропастились. И что могу сказать на этом? Ну, еще не совсем. И вот эта штука еще. Ну, а теперь подошел к концу. Пока.